Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу. Торгівельна марка. «Ятрень». Здравствуйте, Я Боровіков Валентин, студент п'ятого курсу Кіровоградського педагогічного університету, факультету історії і права. Также паралельно обучаюсь в магістратурі на психолого педагогічському факультеті цього ж університету. Прекрасно готовлю, великолепно ем. Значит, рисую, в свободное время люблю рисовать картины маслом на хлебе. Также вообще разносторонний человек. Помимо юмора, люблю спать, есть, лежать и сидеть. Ну, в принципе, так коротко о себе. Замечательно. Скажите, пожалуйста, Валентин, роль свою Какую ви видите свою роль. Я взагалі думаю, що я такой чоловік способний, более творческий, люблю там на комп'ютері там создавать ролики, ну как бы. фотографії обрабатывать. То, то есть ну, вижу себе в любом ролі. Мені однаково, буду мне однаково, что буду я жити в Україні чи не. Чи Хтось згадає, що забуде мене в снігу на чужині. Однако вісенько мені. В неволі виріс ми з чужими. И неоплаканные своими, В неволе плачущей умру, И все с собой заберу, Малого следу не покину, На нашей славней Украине, На нашей, на своей земле. Валентин, продай нам, чтобы ты ничего не придумывал, вот бигборд, который слева, вот, срубуй себе шоу, продай его нам. Да, все. Да, иначе вот иначе. камера, работай на камеру. Раз, иначе. Студийное время, что-то поздно уже, и мы начинаем наш телемагазин, и я его постоянный ведущий, Валентин Боровиков. И начну вас со спонсоров. Сегодня главным спонсором, главным спонсором нашей передачи является завод мышеловок, Луцкого завода мышеловок, который нас постоянно спонсирует. Слоган его приблизительно такой. Пип -пип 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 -пип. Постра є е, дуже екологічно чистим. Його можна жувати дітям, давати до трьох років. Це вже багато каже нам про це. Значить, його можна підгузники, так? Ми вже казали про це. Я, в принципі, все понял. все зрозуміло. Как... Що да. там з тобою робили? Та заламали мене, коротше, Держать двоє. Я говорю, відпустіть. Здравствуйте, я Карденка Яна, Мені 14 років. учусь у 9 класі, гімназії імені Тараса Шевченка. Да. Меня зовут Ліза. Я хожу на танцы э, в шоу «Балет Эксмиссия». Эй, вы, улыбнитесь и печались, и прогоните, ну эй, вы, да хватит скучать! Да, да, давайте будем проще думать только о хорошем, чтобы каждый мог себе сказать смело. Я самая ты, самая он, самый самый лучший я, самая ты, самая мы, самая самая лучшая и кто с нами то же самое. Я самая ты, самая он, самый самый лучший я, самая ты, самая мы, самая самая лучшая и кто с нами то же самое. Девочки, вы хотите работать на телевидении вдвоем, я понял, да? Вы две лучшие подруги, вы проводите очень много времени вместе. Какие у вас интересы? Расскажите, что вы хотите делать, что вы хотите да, создавать, творить, нас удивить. Чего вы хотите привнести в канал Кировоград? Чего вам хотелось видеть там? Лично я на шоу бы хотела, или же... У меня есть две идеи, как ну, шоу. Чтобы две подружки, ну не две, обязательно, не обязательно две, чтобы чисто так. А ну-ка, девчонки, вот как говорили за кулисами, что бы девичье такое некое шоу, чтобы все вот эти секреты, подробности, такое вот. Здравствуйте! Мы вас приветствуем на телепрограмме «Девочки!» «Девочки!» И сегодня мы вам расскажем про все женские секреты. Ну, например, такие... Вам нравится мальчик? вашей школы. Но он не обращает на вас никакого внимания. Что же вам делать? Что же делать? Это самый сложный вопрос. Мы расскажем, как делать, как выйти из этой ситуации. Или вы дальше в школе, или куда-то уже. Ну, мы пока точно. Мы пока что еще думаем, да. Мы не звездами решили стать. Вадим, Жоржевич, правильно? Ну, нам надо думать. Конечно, мы вообще рассчитывали на людей немножко постарше, но, в принципе, вы довольно живые и интересные. Спасибо вам. Спасибо, девочки. Спасибо. Короче, вот, мы пели только песню. Мы просто стих, стих не рассказывали. Просто замечательный стих, мы пели только песню. Мы пели только песню. Да, да, мы немножко растерялись, но это Ну, такое. это да. Ну, вот, вот, вот. Привет, я Паша с Кировограда. С Балашовки, точнее. Десятилетний опыт работы ведущим самых разнообразных э, мероприятий самых разнообразных уровней. Паша, а как с украинским языком в последнее время? Чудово. Давай струкваты создали украинскую? Да, тому що телебачення ж у нас працює українською. Гаразд. Вічний пошук загубленого скарбу. Хто я? Авантюрист, так, мисливець, слово, зброя, прояв теорії природнього відбору в дії. Сонце світить всім, але чомусь не всіх гріє. Мій позитив кольору листя. Але осіннього все менше людей навколо в основному тіні постійно. На моїй спині чиясь слина, в такому разі різкість, отрута чи вакцина. Безцінна правда, та, що сказана у вічі. І тим, хто чує, не треба повторювати двічі, не позичити розум і не купити в маркеті. Без відповідних умов зусилля будуть марними. Лише в кроці від старту втратиш самоповагу, якщо не перестанеш брехати навіть в облага. з-під рожевих окулярів виповзе прудна біл. Зразумеешь, финиш недосяжный, недосяжний, але буде пизно диснесть. Знаете, Вадим Жорович, после того, как я по собственному желанию попросился из Дюца, я как-то попал в черный список и не, зову, не зовусь ни на какие вот мероприятия. Поэтому мы до сих пор с тобой не встретились ну, вот, вот так, да? Ну, я много раз хотел вам этот вопрос задать при встрече, но как-то что-то ну, да, вылетало. Ну, попал с Тушевским, а тебя почему-то я не видел. Я думал, ты где-то занят или уехал где-то. Я где был полгода в Киеве на заработок а, вернулся. Ты был там, да, все-таки? Ну, но вот я, я вот потом... с ноября вернулся. Ну, у меня к товарищу нет вопросов, мы давно знакомы, обо всех талантах его я знаю. По... Поэтому... Нет, подожди, еще дополнительные вопросы есть у Алексея Нет, нет, нет. Не, не. Нет? Нет, Леша, спроси. Нет уж, не буду, а я, Джорджа, сказал, спроси. а я сказал, а я вот буду, говорю, нет. Он, так, он, до увольнения он, он, осталось 5 минут. Он надел шнурки под цвет твоего блуз, бла, блуз, блаузера. Блузон это вас. Паша, спасибо. <сос> будешь спрашивать или нет человека, я сказал? Он вид конкурента, поэтому боится. Где тут конкуренты? Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятри.